Я купила, это был, кстати, кирпич песочного цвета, должен был быть красивый такой, дорогой. Я была на сутках, прихожу из дежурства, я ему все рассказала, как все надо делать, внутри огнеупорный, сверху такой радиусный, красиво, он все поперепутал. Вывел уже так вот за дверки, я начала все разбирать. Я его разобрала. Понятно, что песочный кирпич уже был, он весь измазан в эту огнеупорную смесь оранжевого цвета, яркого, ядреного. И собирали все заново, я его покрасила. Вот люди делятся на два типа в плане каминов. Есть те, которые такие: да, класс, камин, супер-пупер, каждый день зажигаем. И второй тип людей, которые такие: я дала $500, мы им не пользуемся.